Всем привет! С вами Маша. Давно меня не было на канале. Сегодня едем по делам в Тулу. И у нас что не поездка, то какие-то приключения на дороге. В прошлый раз мы ехали, был жуткий снегопад, все замело, дорогу было вообще не видно. Вставлю несколько кусочков видео. Едем в Тулу, а тут дорога, ничего не видно. На камере, кстати, не настолько все страшно. Мне тоже показалось не так страшно, да, на камере. Ух ты, вообще ничего не видно было. Блядь. Камера как-то все равно это... Ну что-то да, как-то выцепляет. Она баланс белого лучше делает, чем глаз, и мы дорогу Наверное. она лучше видна. А это, кажется, как Потому что просто... через камеру вот там деревья уже видно вдалеке, там уже знак видно на камере, а здесь вообще ничего не видно. А нет, это не знак, это были деревья вдалеке. Какой-то кошмар. Перемочу. Мне кофе просто. С трудом попали в час ночи домой. Сегодня у нас рано утром, время 8. Жуткий туман, дороги не видно. Надеюсь, мы доедем. И доедем без приключений. Впереди по камерам особо ничего не видно. Через телефон получше немного видно. Просто, блядь, я не знаю. Вообще просто. Перед вашей ничего не вижу даже. Явно даже не вижу на дороге. Блядь, пиздец. Сейчас ты реально воткнешься, и все, это пиздец. Вереница будет. Вон машина. Надо же на речку можно еще добавить. Откуда такая погода херовая тут? Непонятно. Мы как в Тулу не поедем. Уже нет ничего. Нет здесь там ничего. Речка штука там Рублевка и все. Здесь вроде поля просто. Здесь такой туманище. Ну, воняет чем-то, как будто выброс реально. Уже из завода, из нашего какой-то азот здесь конденсируется просто все. Добро. Чуть расстояние, что ли. Мы, блин, с тобой то в метель, который ни хрена не видно, едем. В туманище, блядь, 2 километра. Вот 2 метра от машины ничего не видать, блядь. Ехали в Тулу, но здесь не лучше. Весь город в тумане. Всем привет! С вами Маша. Давненько меня не было на канале. Решила, что пора, наверное, возвращаться. И будет у меня такое сейчас пробное видео. Вот если вам интересно будет смотреть дальше, напишите об этом, пожалуйста. Вот уже буду поподробнее и расскажу очень много новостей, которые сейчас происходят. Вот. Сейчас буду разбирать комод. Выставили его вчера вечером на продажу за 1000 рублей. Вот, потому что есть там у него свои косячки. Вот. Ну, выбрасывать жалко. Решили, может, за 1000 кто-нибудь заберет. И там такой ажиотаж, что него там чуть ли не драка за этот комод за 1000 рублей. Вот завтра должны забрать. Мне сейчас нужно его освободить. Наверху у меня канцелярия. Внизу часть постельного белья надо убрать куда-нибудь. Вроде шкафы есть, а некуда. Места хранения не хватает. Вот из новостей муж у меня вчера приклеил подоконники.
Подоконники у нас деревянные, сами их красили, покрывали лаком. Вот очень нравится, какие получились. У нас сейчас тепло, и с козырьков падает снег, так что собака активно гавкает. Филя, Филя, нельзя. И вон там тоже поставили подоконники. В общем, вдалеке там тоже стоит подоконник. Вот, так что у нас теперь во всех комнатах есть подоконники. Осталось только сделать нам откосы. Муж потом займется откосами. Сказал, что сам будет все делать. Так, а я сейчас займусь освобождением. Сейчас, наверное, переложу всю мелочевку по канцелярии вот в такие коробочки. У меня от бьюти-боксов остались большое количество таких коробок. Так что буду сейчас туда все укладывать. Распаковочку бьюти-боксов. Там много чего интересного пришло. Вставлю дальше в видео. Вот, если интересно, посмотрите. Мне тут пришла большущая коробка с бьюти-боксами. Иногда заказываю рассылку и предлагаю вам вместе ее сейчас распаковать. Так, тут два подарочка. Пилинг-маска для лица и увлажняющая сыворотка для волос. В этот раз мне 4 коробочки пришло. Внутри всегда обычно красиво все упаковано. Брошюрки. Так, это маска для губ. Попробуем. Так, это, насколько я помню, должна быть подводка. Так, да, подводка. Но она почему-то белая. Ладно, попозже посмотрю. Так, подводка от Influence. Хотелось бы, конечно, черненькую. Так, ладно. Тут у нас BB-крем. Попробуем. Так, пробник. Это, наверное, сыворотка. Так. Термозащитный спрей. Классный. У меня уже есть такой, попадался. Маска тоже данная. Хорошая. У меня уже целая коллекция этих масок для волос, но масок много не бывает. Так, это у нас, по-моему, термальная вода. Да. Термальная вода. Потом патчи должны быть. Да, гидрогелевые патчи. Какой-то пробник геля. Потом переведу, посмотрю. Еще один пробник BB-крема. Так. Ой, в хорошем цвете. Помада. Помады такие я люблю. Помад Vivienne Saboda. И тушь для ресниц. Также от Influence. Туши тоже много не бывает. И от Influence еще палетка теней. Так. Сейчас распакую. Вот такая палетка. В принципе, много базовых оттенков. И есть сияшки. Есть сияющие оттенки. Не все, конечно, передается, как в жизни. Ну, палеток много не бывает. Вторая коробочка уже тяжелая.
Посмотрим, что тут. Так, тут у нас дезодорант от Рексоны. Тоже много не бывает. Так, это у нас... Что это? А, это тушь еще одна. Влагостойкая. Туши влагостойких. Сейчас зима. И много не бывает. Пригодится. Так, это у нас зубная паста. Так, кстати, по-моему, в новой какой-то упаковке сейчас непрозрачный. Тюбик у нас сейчас точно такая же, только прозрачный тюбик. Хорошая паста. Так, это... это элеутерокок. Еще один крем-флюид для волос. Получается, такой же мне еще в подарок положили. Так, это у нас освежитель дыхания. Сыворотка для лица. Так, крем-мусс для сухой чувствительной кожи. Как раз мне сейчас подойдет. Что в последнее время моя жирная комбинированная кожа стала какой-то жутко сухой. Так что сейчас как раз активно буду пользоваться. Так, это, по-моему, умывашка. Да, мусс для умывания. И шампунь. Как раз для жирных волос и кожи головы. То, что мне нужно. Отлично. Тут были рассылки, присылали для сухих, а мне не подходит. Сейчас сложу обратно. Получается, вот эти две коробочки я заказывала. И все остальное мне пришло в подарок. Сейчас посмотрим, что же мне пришло в подарок. Так, первая коробочка подарок. Так, это неинтересно. Просто шурка. Так, прислали какой-то аромат. Кстати, пахнет очень вкусно в коробке. Пахнет вкусненько. Как раз на зимний период аромат неплохой. Так, ладно. Так, это коллаген. Пробник. Так. Это какой-то пробник. Ладно, потом посмотрю, что за пробник. Так, тоже пробник. Какой-то крем. Это тоже. Так, это BB-крем. Большой это у нас от Mixit балзам-ополаскиватель для волос. Так, эта штучка классная. Так, вот эти вот скраб очень хороший. У меня таких 2, уже 3. А, еще одна тушь, да? Да, еще одна тушь, и, по-моему, даже такая же, как и в предыдущем боксе была. Очень похожа. Так, а здесь еще какая-то помада. Ой, какой цвет красивый. Я так понимаю, матовая помада. Да, очень люблю матовые помады. И такие оттенки прям обожаю. Так, это что у нас? Так, это, по-моему, что-то для глаз.
Так. Кстати, от Лимани. Что-то прикольное. Блин, по-моему, это для век. Или нет? Попозже посмотрю, что это. Так, еще какой-то пробничек. Там тушь чуть не провалилась. Так, это, по-моему, глиттер. Да, гель-глиттер. У меня уже есть такой, в принципе, абсолютно ненужная для меня штука. Так, вот это, по-моему, да, это жирненький для сухой кожи, сыворотка. Вот, в принципе, я уже такой пробничек один измазала, его на несколько раз хватает. Хороший пробничек. Так, крем для лица, как раз для сухой и чувствительной кожи. Так, не знаю такую фирму, попробуем. Много чего полезного оказалось. И сейчас еще последний подарочек. Так, и еще один бокс. Вот этот, мне кажется, самый тяжелый. Так, вот это тоже, по-моему, шел в подарок. Насколько я помню, я только 2 первых покупала. Так, этот 2 были в подарок. Так, это у нас маска для волос. Масок для волос много не бывает. Так, это горячий шоколад. Попробуем. Так, Рексона. Дезодоранты тоже всегда нужны. Так, как раз пробничек скраба для головы, для кожи головы. У нас такой есть уже полноразмерный мне попался. Еще одна умывашка. Так, как раз пилинг-маска. Вторую кому-нибудь подарю. Пробник зубной пасты. Хорошая зубная паста. Очень много таких пробников попадалось. Так, тоже, по-моему, что-то для умывания. Да. Кстати, хотела его попробовать. Гамаш для лица. Попробуем. Так, гель для душа. И еще одна шампунь. Один шампунь и так, это кофе 3 в 1, наверное, да. Вот такие мне боксики в этот раз пришли. Купила кешью и обычно всегда промываю. Какая грязная вода. И сейчас буду сушить в дегидраторе. Что очень грязная вода. Много пыли какой-то, грязи. Пока у меня период настал, когда я могу наконец-то есть орехи. И я от них не чешусь. Сейчас активно на них налегла. Так вот у меня получилось. Намыла еще фундук. И сейчас все это буду запускать, наверное, часов на 8 и градусов на 50. Пусть сушится.